Магний ничем не заменить. Почему? Потому что я лично сама Хобл 2 года лечила. Что я только не делала. Все по совету врача. Все делала. Но ничего не помогало. Я такие деньги выкинула на лечение этого Хобла. Начинается кашель, удушье. И буквально вот это пейте, все стоит 45-50 тысяч нашими тенге. Вот. А когда начала пить магний, у меня просто-напросто прошло. С 17 лет я гипертонией страдала. С 17 лет. Сейчас мне уже за 60. У меня никогда не снижалось вместо 160 на 100, 120 у меня было давление. Сейчас у меня 120 на 80. Употребляю магний. Я его постоянно не пью. Все. Я практически закончила, потому что у меня Хобл ушел, давление нормализовалось. На сердце делали операцию, была слабость. Сейчас вроде бы нормально себя чувствую. Так что что-то с чем-то заменить магний нету аналогов.